Недавно вышел законопроект, который предписывает всем ездить со знаком шипы на заднем стекле. Но вот электорат в России и в Сочи в том числе, он настолько электоральный, что он наклеивает даже на переднее лобовое стекло. На таких людях Россиюшка держится. Это нормальные, законопослушные люди, которые спросят, когда нагнуться и раздвинуть булки.